На днях в Москве состоялся круглый стол представителей национальной общественности, работников научной сферы, депутатов. И он собрал представителей более чем 30 национальностей, начиная от Якутии и Чукотки, заканчивая Северным Кавказом. Обсуждение было очень и эмоциональным, с другой стороны, очень глубоким и компетентным. И оно было посвящено тому, что вот эти вот поправки в закон об образовании, которые внесли ряд депутатов, могут нанести существенный урон языкам Российской Федерации, вообще в целом системе национальных образований, и нарушить то гармоничное состояние межэтнического мира и согласия, которое сейчас существует. Одним из важных решений круглого стола было создание учреждения Демократического конгресса народов Российской Федерации. В таком формате это собрание фактически не собиралось, поэтому можно сказать, что это историческое эпохальное заседание представителей национальной общественности, которые волевым решением определили о необходимости объединиться в некую широкополосную систему общественного объединения. Были выступления представителей не только республик, но и, собственно говоря, федеральных экспертов, в том числе Максим Шевченко, который назвал этот закон по сути своей фашистским, потому что он мало того, что противоречит федеральной конституции, он еще и прямым образом ведет к уничтожению этнического и лингвистического многообразия в нашей стране. После этого парламент Татарстана также дал свое отрицательное заключение на этот законопроект. До сих пор об этом шумят. Дагестан повел себя в этом вопросе не совсем так, как мы хотели, но все-таки национальные республики сейчас поднимают голову. И это говорит о том, что федеративные отношения востребованы. Почему? Потому что мы видим, что Москва забрала в себя чрезмерно много полномочий, она делегировала их себе и фактически принимает решения, которые касаются жизни не только простых россиян, но и целых этнических, конфессиональных групп, да, без учета их интересов. И это создает сильный дисбаланс, это перекашивает то, что создавалось на протяжении десятилетий. Поэтому, так или иначе, история поставила перед нами вопрос о необходимости возврата в актуальную политику, первое, настоящих живых федеративных отношений, второе, необходимости открытости, транспарентности принятия решений органами власти, и третье, о том, что гражданское общество должно более активно и более действенно проявлять себя. Мы видим, что как только задеваются очень живые струны, как только ущемляются непосредственные интересы больших групп населения, эти группы приходят в такое вот движение, происходит сдвиг тектонических плит, и эти движения тектонических плит, мы надеемся, создадут хорошую возможность для создания площадки для реализации гражданских инициатив и укрепления самого гражданского общества. Не забудем, что по Конституции Российской Федерации власть принадлежит народу Российской Федерации, поэтому мы призываем активно поддерживать петицию, которую приняла вот это вот новое движение Демократический конгресс России, всячески участвовать в ее деятельности, вливаться в ее ряды и активнее проявлять себя
на местах, потому что наша судьба в наших собственных руках.